Друзья, сегодня я решил предпринять велосипедную прогулку по бывшему австрийскому парку «Железные воды». Этот парк расположен в районе Новый Львов во Львове. Непосредственно в этом парке прошло мое детство, потому что я родился и вырос на Новом Львове. Это чудесное место с вековыми деревьями. Здесь замечательная атмосфера. Особенно здорово здесь кататься на велике. Та-дам! Хорошего дня, друзья. До встречи в скором будущем. Пока!